Добрый день, уважаемые подписчики и гости канала компании Автоматика. В сегодняшнем коротком видео речь пойдет о автомобиле Skoda Rapid 2014 года выпуска с пробегом 165 тысяч километров. Данный автомобиль прибыл к нам на эвакуаторе. Заказчик, владелец данного автомобиля, жалуется на сильный посторонний звук при работе двигателя, который раздается из моторного отсека. Автомобиль в цех закатили, его запускать не стали, но, признаюсь честно, под капот мы уже посмотрели, и, судя по всему, проблема в муфте компрессора кондиционера. Сейчас выполним диагностику углубленную. Если дело в компрессоре, мы его демонтируем, дефектуем и будем разбираться, по какой причине все это произошло и что необходимо сделать для того, чтобы восстановить работоспособность системы кондиционирования и автомобиля в целом. Приводная пластина муфты оборвана, и такое ощущение, что подшипник просто-напросто отсутствует. Компрессор будем демонтировать. Компрессор демонтировали, муфта, к сожалению, безнадежно разрушена, и без дефектовки уже ясно, что ее в сборе необходимо будет заменить. Дефектовка компрессора делается для того, чтобы понять, не получил ли компрессор каких-либо других повреждений, и для того, чтобы у нас была возможность по состоянию масла оценить состояние контура хладагента. Делаем дефектовку и разбираемся с причинами и последствиями разрушения муфты. Компрессор дефектовали, ситуация абсолютно стандартная для данной модели компрессора. Основная проблема — это, конечно же, проблема в развалившейся муфте. И часто при разрушении муфты повреждение получает передняя крышка. В данном случае эту корпусную деталь нам придется заменить. Муфта в сборе подлежит замене, как я уже сказал. Ремонтный комплект и сальник торцевого уплотнения. На этом все. Компрессор нужно помыть, заправить по объему свежим маслом, собрать и установить на автомобиль. Поскольку цилиндропоршневая группа компрессора никаких механических повреждений не имеет, следов перегрева компрессора не обнаружено, масло чистое, прозрачное, никаких примесей, осадков не имеет. Отсюда мы можем сделать вывод, что компрессор вышел из строя, а именно муфта развалилась по причине механического разрушения подшипника шкива. Как я уже говорил, на этих компрессорах подшипники шумят часто, и очень важно эту проблему устранить на начальном этапе во избежание каких-то серьезных последствий, вот как в нашем случае. Муфта полностью подлежит замене, и также повреждение, как я уже сказал, получила передняя крышка. А можно было своевременно ограничиться заменой подшипника шкива. Заказчик признался, что по дороге в сервисном эвакуаторе он подозревал, что дело в компрессоре, и новую деталь он уже проценивал по оригинальному номеру 5Q0 820 803E. Стоимость данного компрессора нового, со слов заказчика, свыше 50 тысяч рублей. На самом деле это очень высокий ценник, компрессор достаточно прост, очень распространенный, и такая цифра нас, мягко говоря, удивила. Я решил все это проверить. Проценить данный компрессор я решил на всем известной торговой площадке Exist, и стоит он здесь каких-то 71 225 рублей. Данная модель компрессора является очень распространенной, а того и пользуется достаточно большим спросом. Данный компрессор у нас всегда есть в наличии восстановленный в достаточно большом количестве, и заказчик, сегодня узнав стоимость восстановленного компрессора, приятно удивился и согласился на установку восстановленного компрессора, не дожидаясь ремонта своего неисправного. Установка восстановленного компрессора быстро, надежно и достаточно бюджетно. Сейчас компрессор дадим в цех на установку, выполним диагностику. Если в системе все работает исправно, через час автомобиль заказчик сможет забрать. У нас на сегодня все. Я вам рекомендую прислушиваться к своему автомобилю и не игнорировать посторонние звуки, ведь это поможет вам сэкономить не 1000 рублей. Вот о чем дорога, друзья. Всем спасибо, всем пока.